Всем привет! Очередное наше путешествие. Сегодня я хочу показать вам немножко Рима. Хорошо звучит, показать немножко Рима. Знаменитый фонтан Треви. Потрясающее сооружение. Знаете, мне везет тоже на хорошую погоду в Риме. Я вот несколько раз уже был. Очень красиво. Белый мрамор, голубая вода. Гомон людей, которые здесь, ну просто куча. Свистки полицейские, которые отгоняют людей от чаши фонтана, чтобы никто не упал. Ну, очень много людей. Красота неописуемая. Просто действительно, вот как-то вот красиво-красиво и такая радость внутри, когда ты около этого фонтана. А таких, как ты, их очень много, и поэтому все радуются. И вот эта вот общая эйфория просто потрясающая. Ну что, значит, фонтан Треви. Дата основания 1735 год. Архитектор Никола Салли и Джузеппе Панини. Примыкает к фасаду Палаццо Поле. Такой дворец красивый, там еще вот, грубо говоря, прямо на дворце стоит фонтан. И вот, вот такая красота. Культурная группа, там океан, который выезжает на раковине. Вот. Женщина, которая указывает римским солдатам источник. Вот. Существует много поверий по поводу этого фонтана. В частности, и одно из поверий, которое вот я знаю, это вот если смотреть прямо на фонтан с правой стороны, есть такой... Трубки влюбленных, они так вот переводятся примерно, трубки влюбленных. Просто влюбленным надо попить воды из этих двух источников. Там справа сейчас, может быть, будет видно. Но в конце видеосюжета будет видно. Там вот прямо вот, смотри, в правой стороне, там такие две трубочки, из которых идет вода. Надо попить вдвоем и будешь жить всю жизнь, будет сладкая жизнь, и до самой старости все у тебя будет окей, просто супер-пупер. Все куда кидают монетки, потому что кинешь монетку, естественно, одну, попадешь в Рим, две монеты, это любовная какая-то встреча, три, свадьба, четыре монеты, богатство, пять, разлука, ну, в общем, супер. Кстати, 1,5 миллиона евро выбирают монет из этого фонтана. Ну, я даже не знаю, но 25 метров высота, ширина 49 метров. Ну все, всем пока, всем привет. Чуть-чуть со всех ракурсов показал вам фонтан Треви в Риме. Пока, до свидания.